дышит, где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. И так бывает со всяким рожденным от Духа. Откуда он? Куда летит? Неведомо. Неуловимый, близкий и простой, незримо, тихо всех людей проведывал. Весенний ветер, Божий Дух Святой. Душа ждала его прикосновения. Он пронизал нас сквозь и улетел. И совершилось свыше возрождение. И человек заплакал и запел. Душа, как знаешь ты о возрождении? Тебе о нем кто в душе нашептал? Я ощутила ветра, дуновение, через меня Дух Божий пролетал. Мы слышим голос, он мягче моха, он легче пуха, нежнее вздоха, он шепчет тихо: вот это делай, вот это плохо, а это делай, вот это нужно. Тот голос в сердце, а не снаружи. Когда мне было лет, может, 20, тот голос начал ко мне стучаться и звать куда-то, и беспокоить: иди за мною, иди за мною. Ни на чей голос он не был похожим. Всех звуков в мире стал мне дороже, когда узнала в нем голос Божий. Но голос сердца бывало все же я заглушала порой. И что же? А он становился сильнее и громче, как будто лодку покинул кормчий. А всюду буря, и гром грохочет, а сердце плачет и крикнуть хочет: прости мне, Боже, что голос тихий я заглушала себе на лихо. Хочу сказать я всем тем, кто молод: не заглушайте духовный голод. Зовет вас голос средь бури моря, воя: иди за мною, иди за мною. Не отвергайте тот голос нежный, ведь встреча с Богом вам неизбежна. Пока вы юны, пока вы свежи, не заглушайте тот голос нежный. Аминь.